человек, который прошел аттестацию в Киеве успешно, имеет колоссальный, огромный опыт работы в оперативных службах. Это управление по борьбе с организованной преступностью, это управление уголовного розыска. То есть это родная служба, в которой человек начинал. И я уверен, что успешно продолжит свою работу. Приказом номер 112 по личному составу от 17.06 подполковника полиции Чуба Сергея Михайловича призначено на посаду заступника начальника ВМП Венецкой области. Я вас <плес> помощи, добра и здоровья. Я постараюсь оправдать покладывание на меня надежды, как и в министерства, так и керевництвом области. Приказом министра назначен Александр Поликарпович начальником Управления захистой экономики. Значит, все руководители сейчас меня слышат и присутствующие здесь. У нас Александр Николаевич, очень много серьезных с вами задач. Я в первую очередь хочу вас поздравить с этой должностью высокой... и пожелать нам с вами крепкости и уверенности в тех начинаниях, которые. Мы уже здесь начали, но с вашей поддержкой, я думаю, мы добьемся много больше успехов. Это борьба с игорным бизнесом, это борьба с контрабандой, со всеми незаконными, скажем так, формированиями, которые крадут деньги из бюджета. Поэтому я очень рад, что вы уже здесь присутствуете. Все, развигаем. Спасибо. <на>